Мы совсем недавно только отмечали окончание года, корпоратив, 2 раза моргнули и уже 8 марта. Mare bella donna, audimi il canzone, sai se ci amo, sembriamo. Будьте яркими, будьте счастливыми, будьте любимыми и желанными. И все остальное будет в жизни складываться просто фантастически. Большое вам спасибо, что вы украшаете автобизнес. По-другому сказать нельзя. Вы в действительности украшаете это мужское дело, и без вас нам было бы вообще никак. Поэтому, девочки, с 8 марта мы вас поздравляем. И вот эти фантастические летние шины. Dammi il momento che mi piaci più.